Здравствуйте. Ну привет, привет, касатик Шо, как дела, у тебя, мужик? А что это ты шокаешь? Откуда это ты? В смысле, щелка? Ну, ты говоришь, шок, как дела? Украинец? Не, так привычка просто. Странная привычка. Ну откуда ты сам? Понятно. Вот и поговорили. Ладно, давай заново, мужик. Здравствуйте. Привет. Как у вас дела? Нормально. Фронт рядом. Как вас зовут? Как вас зовут? Степан Андреевич. Меня Андрей. О, батя! Нашелся. Чем занимаетесь по жизни? Последние два года работаю юристом в Белгородском городском военкомате. До этого войну воевал. во во, -во. слушайте, а... Какие есть способы отмазаться от армии? Пойти в армию. Самый лучший, надежный способ. Есть еще, знаешь, такие, фактор, умерли-бумерли называется. Что за? Ну, такой вот фактор. По здоровью, так сказать. А -а -а. Вот у меня зрение, я нихуя не вижу. Вас тоже я не вижу просто. Денег не видно, да? Зрение плохое, денег не видно. Намек чувствуешь? А по зрению уже. Какое должно быть зрение, чтобы ну, не пойти, какая должна быть причина? По зрению, чтобы не пойти, минус 12 или плюс 12. Это да, что, вообще не надо видеть, что? Ли? Да. А я хочу чуть-чуть вижу. А что ты не хочешь в армию пойти? Что тебя останавливает? Да, что там делать? Ну родину любить. Ну тоже правильно. Ну а что ж ты тогда не хочешь пойти в армию? А там же это. Принудительно отправляют на СВО Ну так это же армия, что же ты хочешь В армии ничего добровольного нет А там могут, да, без, э, без всякой причины тебя отправить Причина одна Угроза отечеству Тебе же не в качестве наказания на фронт отправляют А угроза не, отечеству Я же пока что служащий в армии Я должен после него пойти, нет, по идее А тебе сколько лет? Мне 25 Ну, а что ты до сих пор не был в армии? Прогуливаешь? Ну... Не поймали еще. Понимаю. Понимаю. Да, вот так у нас все. Только за деньги, понимаешь, деньги. Давай наоборот, не ты будешь взятки предлагать армии, а мы тебе предложим 4 миллиона 200 тысяч рублей, и ты ко мне приедешь, подпишем контракты ты сразу богатый человек. Мне жизнь дороже, чем 4 миллиона. Чья жизнь? Моя. А врага. Ну, такие же, как я, к нам вот, первый день кидают мясо. А ты, ну, в смысле, таких, как ты, а ты чем-то отличаешься от всех остальных? Ну, типа, о, как живущий кинут, нет, нас. Ничего не понял. Почему? Да я тоже не понял. Не, смотри, это, там же нужно до чего-то досужиться, чтобы где-то, где-нибудь в огороде или как там... Ой, вот так вот нас все Родину любят. Как твоя родина называется? Россия. Россия. Поэтому и армия российская. Тут же видишь, Но... тут видишь какая штука. Как родина называется, такая и армия. Вот у них родина называется Украина, у них украинская армия. У белорусов родина называется Беларусь, у них белорусская армия. а У нас родина Россия. Там тоже не идут, там заставляют эти люди просто. В армию нет, ну почему? На контракты идут. А кто не идет на контракт, ну, значит, срочная служба в странах, где она э, есть, срочная служба проходится принудительно, ну, тут же закон такой. Понимаешь, в чем дело? Нет же. Не, смотри, у нас есть республики, там, Чечня, Дагестан, какие у нас еще, Бурятия, Бурятия, Саха, республика. Но у нас же нет армии, например, в Дагестан. Нет. Нет армии в Чечни? Нет. Армии в Бурятии у нас нет. У нас есть только российская армия. Но там же половина дагестанцев этой армии. А это потому, что нет дагестанской армии. Если бы была дагестанская армия, дагестанцы бы в российской не служили. Чеченская здесь армия. И чеченская нет армии они же называют себя чеченская армия назов... ну это они врут а Ахмат у нас входит в состав Министерства Р... внутренних дел Российской Федерации Росгвардия ага. они же часть Росгвардии подчиняются ну, да. министру внутренних дел Российской Федерации нет чеченской армии вот если бы она была вот ч... одеть есть? обязательно обязательно Чеченцы, у меня дети чеченцы, двое чеченцев. Все? Здрасьте. Все? Что? Так да, что? Ничего. Так а потому что нет никакой ни чеченской, ни дагестанской, никакой иной армии. И пока существует империя, никакой другой армии не будет. И будете вы все за батюшку царя. Гнить. Гниды. Гнить, гниды. О, як воно. Як воно. а мой Витанечка. Ахмат, чай, сильный чай. Да-да-да. Так, друзі, так, друзі, долучаємось, долучаємось до наших зборів. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, не залишаємось. Байдуже ми не залишаємось. Всі реквізити ви бачите на екрані. В чатику Nightbot залишає, ключики залишають і в описі нашої трансляції. Поїхали!